Весь мир отметил День бездомных животных. Эта дата считается не праздником, а скорее поводом обратиться к проблеме беспризорных четвероногих, рассказать об их трагической судьбе. И если есть возможность принять в ней участие, слово Вере Перельман. Это Рыжий, и ему 2 года. Его нашли истощенным и измученным от бродячей жизни в одном из городских подвалов. Оказалось, когда-то кот был домашним, но его бросили. Кастрированное, прежде ухоженное животное, заразившись вирусом и ослепнув, стало лишним в жизни хозяев. Незрячий кот даже не мог найти себе воды, а защититься от опасности улицы ему, беспомощному, не удалось. Но эта история, в отличие от тысяч подобных, печальных, с хорошим концом. Несчастный кот попал в руки участников инициативной группы «Забота о животных». Он все понимает. Естественно, если его забирать в новую семью, в новый дом, нужно дать ему время адаптироваться, принюхаться, узнать местность, показать, где какая высота. Лечатся так же, как и породистые животные. Такие же прививки, все стандартно. Только что любви и благодарности, наверное, побольше. Эти люди не испугались его недуга, но пока этот сообразительный и некапризный кот находится на передержке и по-прежнему ждет своего настоящего хозяина. Рыжий поправился, теперь он привит, и каждый день девушки из группы капают ему антибиотики. У нас группа информационная, то есть в интернете, где пишется объявление, что найдено животное там-то, там-то, нужна такая-то помощь. Силами волонтеров также решается еще один насущный вопрос – проблема стерилизации. Ведь мало приютить беспризорное животное, важно сделать так, чтобы на улице не рождались новые бродяги, такие как Снежок. Мы увидели фото в интернете, и нам очень понравилась история, и наше сердце растаяло, и мы решили его взять. Кошачья идиллия и любовь с первого взгляда. Черный, неторопливый Эмиль – старший друг и заботливый поводырь Снежка, который тоже еще месяц назад был бездомным. Этот нежный котенок, как и Рыжий, был спасен смолянами. Одинокий грязный малыш обрел дом и нового друга. Быстро адаптировался, в том числе благодаря взрослому Эмилю. Он очень игривый, очень общительный. Ему совершенно не сложно, то есть он привык, они играются. Маленькие, большие, больные и здоровые, спасенные смолянами бесприютные животные получают новый шанс на новую жизнь. Они не такие, как Сина, также нуждаются в любви и заботе. Не стоит бояться приютить такое животное. Конечно, они особенные, но особых условий им не требуется. Вера Перельман, Александр Москвичев, Вести, Смоленск.